Всем привет! Чикаго на связи. Уже родная и любимая Равиния. Летний фестиваль Чикагского симфонического оркестра, где мы сегодня с маэстро Леонардом Сладкиным повторяем третий Рахманинова, который был здесь 11 лет назад. Незабываемый вот дебют у меня был здесь, так как во время буквально с первой ноты третьего концерта Рахманинова начался жуткий шторм, ливень, молния, буря. Хотя это все под навесом здесь, но это открытая площадка. И шторм закончился абсолютно с последней нотой концерта. И это незабываемый абсолютно тот приезд. Неоднократно был здесь. И вообще работа с Чикагским оркестром доставляет мне огромное удовольствие, потому что здесь очень дружелюбные люди. Конечно, один из лучших оркестров мира. Без вопросов. И музицирование с этим коллективом доставляет мне поистине уникальное удовольствие. И вообще летние фестивали — это, конечно, особая-особая история. Так здорово то, что у нас в России появляются новые фестивали именно под открытым небом. Буквально недавно я играл на Истре, Новый Иерусалимский монастырь, до этого был Суздаль, до этого Поклонная гора и многое-многое другого. Люди, которые приходят сюда, это, помимо того, что они поклонники классической музыки, и не только классической музыки, потому что в Равинии здесь, помимо уникального состава артистов, таких как там Эсхак Перельман или Джеймс Гэлвей, ну и, конечно, Тони Беннет, скажем, или Бобби Макферрен, и даже Ринго Стар в этом году здесь принимает участие. Это огромный-огромный фестиваль разной музыки, где здесь буквально вот такой парк. Здесь все на травке сидят, здесь все равно в зале сидят. Здесь есть партер большой, около 5000 человек. В общем, всем большой привет. Прекрасное настроение. Летнее Равиния. Всем привет. Сейчас по-европейски 4 часа утра. Смотреть Рахманинова будем. Маэстро, how are you? Hey! Great pleasure to be here with you. Good to see you again. Thank you too. Good evening. We did this concerto here together 11 years ago, out here. Here? Was it the first time? Yeah. It's here? Yeah. 11 years ago. Exactly. Той-той. Ну что, неплохо было. Маэстро, good going.